подписуны! С вами дядя Дима снова. Ебать, аж собаки завыли нахуй. И давайте сразу делать. Что такое Dolly Zoom? Вот такая чепуха делается очень даже легко в домашних условиях. Сука. Идеальным сетапом для ваших грязных делишек будет камера с зум-объективом. Значит, что мы делаем? Сажаем своего кента в середину кадра и начинаем отдалять от него камеру, а зумом наоборот увеличивать. Главное, чтобы объект был в середине кадра, иначе ничего не получится. Но я-то знаю, что друзей у тебя нет, дорогой мой подписун, как и зум-объектива. Поэтому будем справляться чем? Кто? Что? Да? Правильно. Перекур. Горчит. Поэтому я тебе расскажу, как сделать эту делюгу, даже если у тебя объектив с фиксированным фокусным расстоянием. Ну что, поехали? Для этого нам понадобится наш умственно отсталый друг, какой-никакой стедикам и немножечко энтузиазму. Конечно, можно обойтись и без стабика, если у тебя есть операторские рельсы. Но если у тебя нет зум-объектива, об рельсах можешь вообще, блядь, забыть. Выставляем правильно камеру, держим объект в середине. Камера находится практически в упоре к нашему додику. Затем начинаем потихонечку отдалять камеру от нашего доходяги, но сохраняя на нем фокусное расстояние, иначе ничего не получится. Потом берем всю эту шобу-ёбу, которую наснимали, закидываем на монтажку и будем творить магию. По факту магия заключается в том, что на футаже мы просто по точечкам сделаем зум. И все. Ну что, друзья, погнали. Вот наш файл на таймлайне. Обратите внимание на абсолютно пустой, отрешенный взгляд человека. Он так и хочет, чтобы его отмонтажили. Проматывая таймлайн, ищем, в какой точке у нас начинается движение камеры. Вот, примерно вот здесь. И ставим тут кейфрейм со значением 100. Путем проматывания нашего футажика мы ищем точку, где у нас заканчивается отъезд камеры. И ставим там кейфрейм со значением... Ну, сотки две, я думаю, этого хватит вполне себе. Вот уже какие-то эффекты появились. Объясню, почему мы делаем увеличение по значению scale, потому что у нас происходит отдаление камеры. Если будет приближение камеры, то, соответственно, мы должны будем что? Ага, правильно, мы будем уменьшать значение scale. Ну, а теперь нужно проверить результат. Ставим бегунок в начало футажика, нажимаем RLAW, и у нас Голливуд из экрана прет. Господи, я вижу, как Тарантино уже звонит тебе. Ну все, дружище, теперь ты на один шаг к тому, чтобы стать бедным, но очень крутым оператором. А бонусом к той хуйне, что я наговорил, я подарю тебе прекраснейший набор звуков из фильма Шанг-Чи. Ссылочка, как всегда, в описании. Пользуйся, братишка. И не забывай подписываться на наш ютубчик и ВК. Мы сейчас там обитаем. Дела хуёвые у нас, инстаграму пизда. Ждем Росграм, блядь. Ага. Кого? О, я придумал. Ну-ка, давай, спроси у меня. Чем отличается богатый оператор от бедного? У бедного оператора есть только энтузиазм, а у богатого есть все, кроме энтузиазма.